Было это в давних годах. Теперь лес в небо дыра, а в ту пору вовсе не пройти, не проехать. В лес только те и ходили, кто зверя промышлял. И был, сказывают, в башкирах охотник один. Айлыпом прозывался. Удалей его не было. Твоей нянюшке-лисичке про тебя наслышан. Ох, Айлыб, эта девица дочь великого Полоза. Волосы у нее из чистого золота. То золото змей Полоза отовсюду к себе притягивает, да и в косу дочери вплетает. Не отдаст он тебе это богатство, не отдаст. Thank you.
Невесту свою все равно не отдам. Найти бы ее только. Невеста твоя давным-давно на старом месте сидит, слезы точит, да косу в реке мочит. А коса у нее стала такая, что теперь тебе не в силах ее унести. Как же быть, тетушка? Дело твое будет такое. Ступай ты домой, да и живи так, как до этого жил. Если через год невесту свою золотой-то волос не забудешь, опять за тобой приду. Вот ты сердце свое проверил, распознал, что ждать оно умеет. Теперь надо смекалку проявить, а не то великий полос опять вверх возьмет. Нам на этот раз убежать, где тятенькина сила не возьмет. Thank you.
Вот так, Тайлыб, ты невесту добыть старался, а он золото упустить боялся. Вот и думай, как тут быть. Да по мне бог с ним, с золотом. А только волосы у нее мягкие, тонкие, рукой погладить любо. Ну, ежели сам ничего не придумал, поклонись, детке, филину. Не прибавит ли тебе ума? Детка, филин, научи уму разуму. Великому полозу в здешних местах большая сила дана. Он тут всему золоту хозяин. У кого хошь, подберет. Только есть все-таки одно место, куда можно, ежели со сноровкой, и с золотом уйти. Ну, недешево это стоит. Обратного хода не будет. Я согласен. Бог с ним, с золотом. Да уж больно эта девушка мне люба. От полоза уйдешь, обратного ходу не будет. Той поры на заплесках озера золото и появилось, вот и сказывают, что это из золотой косы полозовой дочки натянуло.